И снова о пенсии и пенсионерах. Обсуждаемые сейчас в стране изменения в пенсионном законодательстве кардинальным образом затрагивают все основные компоненты пенсионной системы. К основным вопросам, которые будут решаться в ходе дальнейшего принятия этого законопроекта, можно отнести и корректировки президента страны. Быть отсрочки отдыха или нет, пока неизвестно. Тем временем большинство работающих пенсионеров не желают покидать свои рабочие места. И связано это как с привязанностью к любимому делу, так и с дополнительным доходом. К занятым пенсионерам можно отнести и нашего коллегу Хаважа Аушева со стажем работы 30 лет. Он уже пробовал себя в статусе пенсионера, но сидеть дома без дела не смог. Репортаж Заремы Ивлоевой. Если у всего коллектива телевидения рабочий день начинается ровно в 9, то у отдела водителей и их начальника наступает он на полчаса раньше. До прихода журналистов в диспетчерскую Завгар и его подчиненные должны пройти несколько процедур. Одна из них – это осмотр автотранспорта. Если есть какие-то неисправности, то машина автоматически снимается с линии. Еще один немаловажный момент – самочувствие самих водителей. Транспорт. Диспетчерский. Всякие места я готов. Давление стоит. Давление ерви, арвалитец. Все, в этот день он отпадает. Или он на больничном ходит и сосуд. Машина исправна, если арвалитец. На часах ровно 9, а значит, корреспонденты спускаются с заявками на автотранспорт. Без этого документа, в котором зафиксировано время и место выезда, ни одна служебная машина не выезжает с территории ТВ. Заявки 16:40. 16:40. С Баруховой давай водить. Все, заезд когда? 19? Да, 19. Всего в автопарке телевидения 14 машин. Выездов ежедневно в 2, а то и в 3 раза больше. Задача заведующего гаража – грамотно распределить выезды, чтобы водители успели развести и забрать съемочные группы, которые разбросаны по всей республике. У нас здесь все сплоченно. То есть не может работать журналист без оператора, само собой, монтажера, автопарка. Каждый отдел, он нам нужен. Так как вот я, например, сейчас должен поехать на выезд. У нас очередной дорожный патруль, по которому мы будем рассказывать о безопасности перехода проезжей части, то есть с детьми. Вот, непосредственно сейчас Завгар должен мне выдать машину, вернее, водителя предоставить мне с автомобилем. И, конечно же, он прекрасно понимает, что когда у нас дорожный патруль, машина должна быть в хорошем состоянии. То есть в каком плане? Чтобы стекло было, во-первых, чистое и не было на нем трещин. Потому что мы часто снимаем нарушения через салон автомобиля, то есть через лобовое стекло. Хаважу Аушеву 64, на пенсию, как и положено, ушел в 60. Тогда было и решил, что пора на заслуженный отдых. Но, просидев дома всего несколько месяцев, мужчина изрядно заскучал. Начальник автослужбы. 1,5 года умертвишки. Транспорт отделе босс. Что суктится на здоровье декады, дочему декаду на больше молодой. В Ингушетии по статистике из 100 тысяч пенсионеров 20 до сих пор не сдали трудовую книжку. Не готовы и работодатели отпускать профессиональных специалистов. Ведь главный плюс людей пожилого возраста – их бесценный опыт. Это стало одной из множества причин, по которой не так давно в Госдуме и было принято решение о повышении пенсионного возраста. Пенсионный возраст предполагается повышать постепенно, чтобы люди могли адаптироваться к новым жизненным ситуациям, выстроить свои планы. Но хорошо понимаю, что сложнее всего придется тем, кто первым столкнется с повышением пенсионного возраста. Уже совсем скоро. И мы должны это учитывать. В этой связи предлагаю для граждан, которым предстояло выходить на пенсию по старому законодательству в ближайшие 2 года, установить особую льготу. Право оформить пенсию на 6 месяцев раньше нового пенсионного возраста. Для примера, человек, который по новому пенсионному возрасту должен будет уходить на пенсию в январе 2020 года, сможет сделать это уже в июле 2019. То есть, повторю, на 6 месяцев раньше.
Незанятость, уверен Хаваш, рождает стрессы и болезни. Поэтому он планирует и дальше заниматься своим ответственным делом. Зарема Ивлоева, Рахман Суров, Новости 24.